Храп. Чем опасен? На самом деле храп возникает у людей в результате хронического синусита, это воспаление пазух носа, и хронического танзилита, это воспаление носоглотки. У нас есть мышца, которая называется небная занавеска. Это мышца, которая отделяет носовую полость от ротовой полости. И это мышца, которая работает рефлекторно. Но из-за того, что появляется воспаление, это воспаление переходит в хроническую фазу. В результате воспаления небной занавески формируется ее отечность, и мышцы не работают. Из-за этого в момент, когда человек особенно лежит на спине, небная занавеска начинает вибрировать. И именно в этот момент появляется храп. Так чем же опасен храп? Неужели только из-за хронической инфекции у человека могут развиться разные ненужности, большое количество осложнений? Храп переходит постепенно в апноэ во сне. Что это значит? На какой-то промежуток времени человек просто не дышит. От 20 секунд до 1,5 минут человек не дышит. И из-за того, что происходит резкая гипоксия, мозг человека будет, из-за того, что мозг просто боится задохнуться, человек просыпается, и таких просыпаний, пробуждений, может быть до 10 за ночь. То есть у человека практически жестко нарушается сон. Понятное дело, что если нет адекватного сна, мозг не отдыхает и намного хуже контролирует тело. Что делать? Как вылечиться от апноэ во сне и храпа? На самом деле все очень просто. Ротовая носовая полость – это входные ворота для большого количества инфекций, потому что мы дышим через нос, через рот, мы потребляем пищу, мы пьем воду. Соответственно, в этих входных воротах может собираться большое количество инфекций. Соответственно, для того, чтобы эту инфекцию убрать, нужно просто, во-первых, полоскать горло антисептиком. Даже если все в порядке, даже если кажется, что у тебя нет никаких неприятностей, но ты подхрапываешь или храпишь, то нужно начинать полоскать горло любым антисептиком. Их очень много. Это может быть и фурацилин, и настойка эвкалипта, и хлорфилип, и мирамистин, и бетадин. Их огромное количество. И потихоньку менять, то есть каждый месяц желательно менять антисептик. И, как говорится, о чудо, через какой-то промежуток времени храпа начнет становиться меньше, дыхание носом станет намного лучше, сна станет намного больше, и отдыхать в момент сна вы будете намного лучше. Поэтому, пожалуйста, дорогие мои пациенты, дорогие мои подписчики и слушатели, не надо относиться поверхностно к хроническому синуситу и танзилиту. Это крайне неприятная штука, которая влечет за собой большое количество разных неприятностей, начиная от хронической головной боли до апноэ во сне и инсультов в том числе. Спасибо.